Всем привет! В сегодняшнем видео новая жесть. Аппарат решала. Берем электрод и решаем вопросы. Заезжают пацаны. Говорит, шаровая стучит. Недолго думая, что делаем? Привариваем. Она болтается в конусе. Рычаг разбит. Ладно, здесь решили проблему. Пошли другую проблему решать. А с другой-то стороны тут реально стойка стучит. Ну и что делаем? А здесь такая же, короче, шняга. Здесь тоже резьбы нет. Приварили. Ну и все. Пацаны говорят, больше ничего не стучит. Всем пока.